У прямому ефірі 34-го телеканалу. Програма погляд. Сьогодні наш гість, начальник управління надходження доходів головного управління пенсійного фонду у Дніпропетровській області Дмитро Нестеров. Нестеров Дмитро Юрійович народився 20 березня 1970 року. У 1993 році закінчив фізико-технічний та економічний факультети Дніпропетровського національного університету. У 2012-му магістратуру Дніпропетровського регіонального інституту державного управління при президентові України. З 1994 року працює у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. З 2005 по 2011 рік заступник начальника головного управління а з 2011 року начальник управління надходження доходів головного управління пенсійного фонду України у Дніпропетровській області привіт вас, Дмитрий Юрійович нашій студії, і начну навірно з самого главного вопроса, який волнує без привличення всіх пенсіонерів Дніпропетровської області. А будуть ли задержки з виплатами пенсій і будуть ли пенсійні виплати виплачуваться в повному объеме? Ну, Во-первых, хотел бы всех успокоить, что пенсионный фонд, как центральный орган государственной власти, исполнительной власти, он всегда выполнял свои обязательства социально-экономически перед пенсионерами нашей области. И в этом месяце, как и раньше, задержек с выплатой пенсии не будет. 25 числа, как это предусмотрено по закону Украины про общеобязательное пенсионное страхование, будет выплачено последнее пенсия в срок всем пенсионерам нашей области. А на сегодняшний день могу сказать, что сегодня мы профинансировали 20 число через управление почтовой связи и 21 число через банковские установы. Хотя для того, чтобы выплатить пенсии, каждый месяц необходимо консолидировать все более и более средства. Например, в сентябре месяце для выплаты пенсии необходимо было выплатить 1 миллиард 384 миллиона, в октябре уже 1 миллиард 394, а в ноябре месяце нам необходимо выплатить 1 миллиард 615 миллионов, то есть на 219 миллионов больше, чем в октябре наверняка с но... перерасчетами пенсии. перерасчетами пенсии, да, постоянно идет перерасчет пенсии, увеличивается прожиточный минимум, в связи с этим происходят перерасчеты, э, и тем более назначение пенсии происходит, более чем 30 регуляторных актов регулирует назначение пенсии по разным категориям, в связи с этим разным категориям происходит перерасчет пенсии, и поэтому и увеличивается постоянно ее заявка. И таким образом вы видите, какие огромные средства необходимо собрать пенсионному фонду, чтобы своевременно с 4 числа по 20 пятое своевременно выплатить всем э, пенсионерам нашей области. Скажите, вы сказали на следующий месяц, а с нового года ситуация уже ясна, будут ли выплаты не задерживаться? Ну, уже мы достаточно. не задерживали ни разу, поэтому, я думаю, ситуация будет также стабильно оставаться и в декабре, и в январе, и далее. То есть, дело в том, что солидарная система в том и состоит, что собранные средства, которые мы собираем, вот как я начальник управления доходов, мы собираем средства, и они тут же идут на выплату пенсии. И вот достаточно ли сейчас средств для того, чтобы выплатить пенсии всем пенсионерам. Что касается поступления средств по доходам, то мы выполняем план. То есть в начале года у нас есть утвержденный план, который рассчитывается в зависимости от фонда оплаты труда предприятия, от индекса роста цен и так далее. И за 10 месяцев мы в полном объеме собрали у нас даже на 38 миллионов больше, чем было запланировано с начала года. Но, тем не менее, тех 12 миллиардов 300 миллионов, которые мы собрали, их хватает на 93% обеспечения обеспечены собственными средствами. Остальные средства мы получаем из государственного бюджета. Можно ли говорить о каком-то существенном дефиците пенсионного фонда, ну, в частности, в нашем ну, как видите, мы же говорим о том, что даже при условии, что нам сейчас уплачивают практически все, у нас только три с половиной тысячи недоимщиков, и то составляет 135 миллионов, не такая большая сумма от общей суммы наших поступлений. 99,5% предприятий платит в полном объеме мы собираем эти средства, и даже при этом мы э, собираем только на 93%. Заявка на выплату пенсии больше. Дело в том, что темпы роста пенсии, они несколько опережают темпы роста заработной платы. И в связи с этим э, пенсионный фонд датируется с государственного бюджета. Я хочу напомнить нашим зрителям, что мы работаем в прямом эфире, его телефоны 740-1041, 740-1042 и 740-1043, звоните и задавайте свои вопросы. И вот у меня еще один вопрос, следующий, переход к следующей теме. Вы отвечаете непосредственно за привлечение средств в пенсионный фонд. Из чего состоит сегодня пенсионный фонд? Из каких выплат и каких отчислений вообще? Ну, основные факторы, которые влияют на поступление средств, это, безусловно, первый и главный, это размер заработной платы, размер фонда оплаты труда предприятий, потому что это собственные средства, как, как называемые, пенсионного фонда, которые мы получаем от, отчисления с фонда оплаты труда предприятий, являются собственными средствами. Они составляют более 85%. Далее поступление по дополнительным ставкам, это отчисление э, при регистрации автомобилей с э, недвижимости с валюты и так далее но они незначительные погашение э, регрессных э, пенсий это если предприятие э, есть э, льготные условия труда первый второй список э, то выходит раньше на пенсии предприятие компенсирует нам но это уже менее значительные средства также одним из факторов наполнения бюджета является легализация заработной платы Ой, кстати, и заработной платы, не секрет, что в Украине это нелегально, и еще очень много людей получают зарплату в конвертах, фактически, ну, а декларируя официально ну, минимальную. Как влияет вообще такая ситуация на наполняемость пенсионного фонда? но ну, безусловно то что зарплата находится в тени естественно с нее не делаются отчисления в пенсионный фонд и мы с одной стороны пенсионный фонд не дополучает определенные средства но самое главное что при этом человек теряет страховой стаж он становится социально незащищенным и при выходе на пенсию этот период ему в страховой стаж не учитывается для того чтобы бороться с этим явлением с выплатой из конверта то есть мы работаем по легализации заработной платы но это проблема не только пенсионного фонда здесь мы тесно сотрудничаем со всеми структурами здесь и правоохранительные органы и прокуратура и органы местного самоуправления и управление труда и судзащиты и инспекторы по труду и налоговая администрация дело в том что в пенсионном фонде мы используем базу персонифицированного учета для того чтобы делать ежемесячно оценку на каких предприятиях скольким работникам была выплачена заработная плата меньше минимальной. Мы можем такое сделать. Далее эту информацию мы предоставляем Государственной налоговой инспекции для того, чтобы они спланировали проверки на этих предприятиях. 2012 года 14,5 тысяч предприятий, предпринимателей по 90 прошу прощения, по 106 тысячам наемным работникам своих предприятий показывали заработную плату меньше минимальной. По состоянию на сентябрь 10 300 работодателей по 62 с половиной работникам показывают, что заработная плата меньше минимальной. Но при этом выявленные факты выясняется, что, как правило, работник оформлен не на полный рабочий день, не полная рабочая неделя. То есть в целом ставка у него выше минимальной, и нарушение законодательства не происходит. Но, тем не менее, за 10 месяцев этого года было выявлено 9, более тысячи случаев, 1062 случая, когда работник был неправильно оформлен. То есть фактически не был заключен трудовой договор, и он, вот, то что вы говорите, получал заработную плату в конверте. В результате этого были они Оформленные на работу соответствующим образом, правильно в с законом, и было доначислено миллион гривен в пенсионный фонд. Конечно, если посмотреть в общем бюджете, если мы за октябрь месяц собрали 1 миллиард, но если это если с экономической точки зрения, но если с социальной точки зрения посмотреть на этот вопрос, то можно сказать, что 3 тысячи оформленных людей, 3000 людей, на которых были оформлены договора в соответствии с законодательством, получили социальную защиту от государства в лице пенсионного фонда. Звоночек, давайте послушаем, продолжим разговор. Добрый вечер, в эфире. Задавайте ваш вопрос. Мой вопрос. Хотелось бы узнать перспективу вот на год, хотя бы на год. Если у нас заводов меньше, фабрик там, ну, то есть производство все-таки уменьшилось, и это не секрет. Как можно оценить, должны же откуда-то доходы доходить, так же, то есть выход, все пенсионный фонд должны платить люди, а в рабочих мест и того сокращается. То как вы набираете в пенсионный фонд и какая перспектива на будущее, как вы это представляете вылечить? Такой глобальный. понятен вопрос безусловно нас постоянно беспокоит вопрос наполнения пенсионного фонда да действительно за этот год намечалось небольшое снижение численности работающих, но тем не менее мы наблюдаем увеличение средней заработной платы и поступление наше поступление в пенсионный фонд и вот тот то необходимый тот план который нам доведен 15 миллиардов 190 миллионов которые мы должны собрать мы в принципе, просчитываем получить почти в полном объеме. Все зависит от выплат в конце года бюджетникам. Если они закроются своевременно, то мы, в принципе, выполняем свой план. А что касается следующего года, то мы не наблюдаем именно такого резкого уменьшения общей численности предприятий и снижения численности работающих. Я же говорю, то есть есть небольшое снижение, но при этом достаточно, ну, зарплата все-таки растет. Средняя заработная плата, а это, в свою очередь, отчисления в пенсионный фонд, Фонд. У нас еще есть один звоночек. Давайте послушаем. Добрый вечер, вы в эфире. Говорите свой вопрос. Здравствуйте. Меня зовут Марина Витальевна. У меня такой вопрос. Мой муж с 1992 по 2002 год был частным предпринимателем. И Я хочу узнать, входят ли это, эти 10 лет в пенсионный стаж и как это? Я понял вопрос. Дело в том, что до 2004 года стаж засчитывается по данным трудовой книжки, то есть по данным не персонифицированного учета, а тем документам, которые есть на предприятии. Ну, в любом Только случае. Была трудовая... Или же, если предприятие ликвидировано, значит обратиться надо в архив, когда ликвидируется предприятие. Ну, в любом случае этот период, если уплачивались взносы, то он будет учтен при назначении пенсии. Давайте вернемся к теме наполнения пенсионного фонда. Много ли сейчас должников у вас? Ну, что касается должников, то я уже говорил, немного касался этого вопроса. У нас сейчас половиной тысячи должников. Это и... коммунальные, частные предприятия? А, там разные есть предприятия, и э, общая сумма недоимки составляет 135 миллионов. Вы правильно сказали, затронули коммунальные предприятия. Дело в том, что они составляют наибольшую часть должников, 47 миллионов в этой сумме. Это коммунальные предприятия, 35 процентов. И... и почему такая ситуация сложилась с коммунальными предприятиями? Сложно сказать, почему, но как предприятие объясняет, что не полностью уплачиваются тарифы, нету сумм, но тем не менее есть предприятия коммунальные, которые не наращивают недоимку, есть предприятия, которые постоянно находятся у нас в должниках. То есть здесь разная ситуация. Есть предприятия коммунальные, которые финансируются из областного бюджета, с местного бюджета, и в принципе мы работаем с местными органами власти, предоставляем им информацию, письма и про... А какие у вас вообще есть реальные механизмы воздействия на должников, на предприятия должники? Ну, разные, в первую очередь, ну, конечно... Ну, там обращение, скажем так, на сессии, если это коммунальное предприятие. Ну, в первую в очередь, штрафные это санкции, штрафные да? санкции. То есть, если не уплачено до 20 числа месяца следующего за отчетным, то есть, вот 20 ноября, сегодня последний день уплаты взносов за октябрь месяц. Если сегодня средства не поступили на счет пенсионного фонда, до завтрашнего дня возникает недоимка. И предприятие, кроме страховых взносов, необходимо будет еще уплатить Штраф и пеню за каждый день просрочки определенным образом рассчитывается. Если предприятие не реагирует и продолжает наращивать недоимку у нас еще есть такой метод. Мы приглашаем на комиссию с участием прокуратуры, налоговой администрации, подаем на разрыв контракта, если это государственные предприятия. Также передаем дело в прокуратуру по 212 статье если там есть состав преступлений кстати 24 э, случая уже в этом году был 18 случаев прошу прощения было по криминальной э, по 212 статье передали а 24 случая на разрыв контракта мы подавали ну и все э, средства принудительного взыскания включая при этом должникам э, применяем для взыскания задолженности в пенсионный фонд Скажите, пожалуйста, кроме принудительного взыскания, есть ли какие-то методы, как, скажем так, влиять Более на должников? Мягко, да. Да, так. Ну, безусловно, конечно, и есть такой, такой, такая возможность, хотя она скоро может ну, закончиться, но я расскажу об этом, кто желает, может воспользоваться. Дело в том, что 6. 12, прошу прощения, 12 июня вступил в силу закон об изменениях в закон Украины про общеобязательное пенсионное страхование. И этим законом предусмотрены возможность рассрочки и списания штрафных санкций по задолженности страховых взносов. Если предприятие не имеет задолженности в пенсионный фонд по единому социальному взносу, а имеет задолженность по страховым взносам, которая образовалась на 31 декабря 2010 года, это предприятие имеет право на протяжении 6 месяцев с момента введения в действие закона, то есть до 12 декабря, обратиться с заявлением в пенсионный фонд. Далее пенсионный фонд рассматривает это заявление в 10-дневный срок смотрит учетную карточку, нет ли задолженности по единому взносу на момент обращения, и э, принимает решение и заключает договор о рассрочке. Что это дает предприятие? Предприятие обязано. На протеже... Договор заключается на 24 месяца. Равными частями предприятие обязуется гасить задолженность по страховым взносам и при этом платить в полном объеме предприятие получает достаточно большой бонус в виде списания пеней и штрафных санкций, которые были начислены и могут набежать на этот период. Такие и и э, хочу сказать, что вот уже сейчас э, значит, было заключено 24 договора, и по 13 э, договорам полностью уже рассчитались на 240 тысяч, а на 940 тысяч было списано пеня и штрафные санкции. То есть пенсионный фонд идет навстречу этим конечно, предприятиям? Конечно, конечно. Можно а, даже нет. раньше рассчитаться, и мы раньше, естественно, э, спишем эти пенсионные санкции при но, полном расчете с но пенсионным фондом. единого взноса. Очень много нареканий, тоже предпринимателей, что э, все-таки э, упрощение существенно уплаты взносов не произошло, и как и раньше, приходится э, иногда э, для уплаты взносов оформлять от 4 до 8 платежек. Mm. Ну, эта проблема уже сейчас решена, и дело в том, что м -м, вот вступление в действие э, закона м -м, про 16 октября. И теперь с 1 января 2013 года вместо 67 счетов, которые открыты в пенсионном фонде, будет открываться один счет, на который будет уплачен, уплачиваться страховые взносы. У нас есть звоночек и продолжим разговор. Добрый вечер. В эфире. Говорите свой вопрос. Здравствуйте, меня зовут Валентина Степановна. Я работаю в больнице неполный рабочий день, получая зарплату меньше минимальной. Слышала, что можно доплатить взносы и будет полный стаж. Так ли это? Да, действительно, такая возможность есть. Если же, вот как Валентина Степановна, работает в больнице на неполный рабочий день, но при этом полная ставка больше, чем, минимальный, чем минимальная заработная плата, она имеет право доплатить за себя до э, минимального э, страхового взноса. Для этого ей необходимо обратиться в пенсионный фонд и э, написать заявление, ей расскажут инспектор, на какой счет уплатить, и помогут рассказать, там надо еще заполнить ведомость, шестую таблицу, так называемую, к отчету. Таким образом, она получит полный рабочий стаж, и пенсионный фонд получит эти средства и при перерасчете или при назначении пенсии, и эти средства войдут. Кроме того, совсем недавно у нас появилось новое введение, открыт веб-портал пенсионного фонда, где отображены и отчисления в пенсионный фонд, и можно сложно ли простому пенсионеру на портале, на этом, чтобы узнать вы знаете, не сложнее, чем Для на любой социальной человеку. сети. Для этого единственное, нужно обратиться в Пенсионный фонд с заявлением прийти. Там сформируется запрос на центральный уровень. Дело в том, что эти данные, которые находятся на портале, они являются конфиденциальными, и получить доступ к ним может только тот человек, кому они принадлежат. То есть вы можете, я могу зарегистрироваться, но посмотреть только свои данные. Для этого необходимо обратиться в Пенсионный фонд, написать заявление. Пенсионный фонд делает соответствующий, сформирует соответствующий запрос на центральный уровень, получит логин, и дальше с этим логином и паролем можно заходить. И на этом веб портале я хочу сказать очень много э, полезной информации. Там и законодательная база, и э, вот то, что я говорил, можно посмотреть ежемесячное отчисление в пенсионный фонд, и пенсионеры могут посмотреть размер своей пенсии. Можно... Есть, да, я Добрый вечер. Вы в эфире говорите ваш вопрос. Добрый вечер. Меня зовут Зоя Викторовна. Я работаю на предприятии. Скажите, можно ли мне уплачивать добровольные взносы для будущей пенсии? Значит, Зоя Викторовна, понятен ваш вопрос. Дополнительно уплачивать взносы в пенсионный фонд, если человек работает на предприятии и подлежит общеобязательному пенсионному страхованию, нельзя, потому что. Не реформы. совсем. Это, Это что она не может добровольно уплачивать. Дело в том, что вот домохозяйки, либо, либо студенты, либо иностранные граждане, которые здесь работают, вернее, либо наши граждане, которые работают за границей. Они также пользуются добровольным страхованием, но в системе обязательного пенсионного страхования. Если человек работает на предприятии, она не может заключить этот договор. Единственное, что она может а, заключить договор со страховой компанией, либо же негосударственным пенсионным фондом и воспользоваться третьей а, составляющей трехуровневой системы пенсионного страхования негосударственным пенсионным страхованием. Это она может сделать. И будет у нее дополнительная пенсия, но уже по линии негосударственного пенсионного страхования. Вот, если мы уже заговорили о добровольных, добровольных платежах и негосударственной системе пенсионного страхования. Вот второй этап пенсионной реформы предполагает также еще более переход к персонифицированному подходу к начислению угу. пенсии и также добровольные платежи для работающих. То, что сейчас вот, как ситуация, что мы о чем спрашивала зрительница. Когда будет второй этап этой пенсионной реформы? Когда можно будет уже говорить о том, что действительно есть уже первая да, да, полноценная система. Но мы система. тоже Надеялись, что с 2013 года будет. Сейчас мы примем еще один звоночек и ответите. Добрый вечер, вы в эфире. Задавайте свой вопрос. Добрый вечер, меня зовут Лариса Алексеевна, и вот как раз я слышала, что если люди не работают, то за них не платятся страховые взносы, соответственно, пропадает страховой стаж. А сейчас еще, насколько я слышала, и подняли необходимый стаж для, для того, чтобы мне в будущем все-таки начислялась пенсия. Да, вот это как раз вопрос о добровольном страховании. Если э, женщина не работает, она имеет... Официально не работает, да, не подпадает под систему общеобязательного пенсионного страхования. Она имеет право обратиться в пенсионный фонд и заключить договор на добровольное участие в системе пенсионного страхования сроком не менее чем на один год и уплачивать э, страховые взносы в размере не ниже, чем минимальный страховой взнос ежемесячно. Вот По состоянию на э, 1 декабря 2012 года это составляет 376 гривен 49 копеек в месяц, да, платить не реже чем раз в квартал, ну в идеале каждый месяц. Также предусматривается, можно заплатить за предыдущие периоды одной суммой, но опять же договор заключается на а, не менее чем на один год. И про второй этап пенсионной реформы. Да, вот как вот... должна выглядеть пенсионная реформа в идеале? И пенсионная ну, система пенсионная система так? в Украине строится трехуровневая. То есть первый уровень это солидарная система, которая сейчас обеспечивает выплату пенсии нынешним пенсионерам. Третий этап, который сейчас тоже действует, это негосударственное пенсионное страхование. А второй этап это обязательная накопительная пенсионная система. И в чем вот. Суть ее заключается в том, что на каждого работающего открывается индивидуальный счет. Если сейчас в системе персонифицированного учета мы учитываем пока средства, а деньги идут в общий бюджет пенсионного фонда и начисляется пенсия. Второго этапа на каждого работающего открывается индивидуальный расчетный счет в банке или в страховой компании. И далее средства заработной платы сейчас 2%, а в дальнейшем планируется повысить до 5 или 7%, при этом снизив отчисления в общеобязательную систему до 25%, сейчас 33,2% будет снижено отчисление. Эти средства будут идти лично каждому работающему человеку и воспользоваться может только этот человек. В двух случаях. Либо же он выходит на пенсию, достигает пенсионного возраста, либо же если он не доживает, то эти средства переходят его наследникам. Но эти средства не просто лежат в банке, они должны работать в экономике Украины и должны инвестироваться в предприятия, должны давать инвестиционный доход, так называемый. Только тогда этот этап заработает эффективно и с полной отдачей, потому что те небольшие отчисления, казалось бы, 2% заработной платы должны дать достаточно большую сумму. Но это достигается тем, тем что большой срок, то есть за, нет, за 40 лет при правильном инвестировании даже небольшие суммы, мы делали расчеты, даже со 100 гривен минимальная пенсия. Будут заведать государственный пенсионный фонд или не Государственный пенсионный фонд, но при этом человек, за человеком останется право выбора, где размещать эти средства. Собирает государство. предусмотрено сбор государственным пенсионным фондом, но в дальнейшем распоряжается человек, и он может в дальнейшем разместить в негосударственных страховых компаниях. И человек, по желанию, может отчислять значительно больше, насколько я понимаю. А, это, уже в него, это уже третий этап. Не пенсионное страхование. Там добровольно можно заключать хоть одна, хоть пять, хоть десять страховых компаний дополнительно отчисляете и через э, период, когда заканчивается страховой договор, получаете так называемый аннуитет. Это уже пожизненная выплата и можно даже если в 20 лет заключили договор на 20 лет, то 40 лет получать так называемую пенсию, но уже по линии негосударственного пенсионного страхования, на 30 лет там 50 лет и так далее. Поэтому тут самое главное, чем раньше обратиться в пенсионный фонд, чем раньше в негосударственный пенсионный фонд заключил договор и уплачивать, тем меньшими частями можно обеспечить себе достаточно большой размер пенсии. Я вас благодарю за розговор. був очень інтересний час нашого ефіру на жаль уже завершується. Нагадую, гостним поглядом був начальник управління каналі. Ще багато цікаво. Тож не перемикайте, залишайтеся з 34 м